Как-то раз на своем пути ветер встретил прекрасный цветок и влюбился в него. Пока он нежно ласкал цветок, тот отвечал ему еще большей любовью, выраженной в цвете и аромате. Но ветру показалось мало этого, и он решил: если я дам цветку всю свою мощь и силу, то тот одарит меня чем-то еще прекрасным. И он вдохнул на цветок мощным дыханием своей любви. Но цветок не вынес бурной страсти и сломался. Ветер попытался поднять его, оживить, но не смог. Тогда он утих и задышал на цветок нежным дыханием любви. Но тот увидал на глазах. И тогда ветер закричал: «Как ты мог? Я отдал тебе всю мощь своей любви, а ты сломался. Видно, не было в тебе силы любви ко мне, а значит, ты не любил». Но цветок ничего не смог ответить. Он погиб. Мораль такова: тот, кто любит, должен помнить, что не силой и страстью измеряют любовь, а трепетным отношением и нежностью. Лучше 10 раз держаться, чем один раз сломать и потом об этом сожалеть.